Шануна, пасту витаю. Короче, будем сейчас снимать. Кум навернется в халате, чи не? Нахрена, давай просто лестницу туда переставим и все. Сейчас, подожди. О, бля. Переверни наоборот. А, она тоже. Что так, что так? Что так, что так а, ну, а, крепко... а, бля. Не, поверни сюда А вот этой лапой не, Сань, вот этой лапой на ну, вот этот грибок поставь Короткой А да не, сейчас мы сделаем Кор... А, стой А ну Вот так вот надо, перевернуть И Кирпич подставь Кто варил? Я знаю этого чувака Короче, тяга сильно велика весь прикол что горячая очень сильно вы, вы думаете, сейчас если куб сейчас навальнится <laughs> я все засниму думаешь нормально будет подвинь чуть-чуть чуть-чуть в сторону какую? на на, на воду на воду так еще так? еще чуть-чуть они не-не-не на воду вот так чуть-чуть вот так да сделали э -э 175, не 300. Короче, по чуть-чуть растаплю. Куман он приехал, каже, я не буду париться. Я так чисто ну, с вас пор... поржать, блин. Давай теперь меня снимай отсюда. <звук> да прыгай так, что ты. Блин, ныряй в воду. Сейчас, подожди. Я ж... еще... Подожди, мой телефон сейчас наверну. Не, как она стояла. А я думаешь, помню, как а она да, стояла. Сюда, ну, убирай, вот тут не хватает. Куда? Ну сюда убери. Да? Вот так? Ну такое. И это сюда. Один хер навернешься. Блять, слышишь? Да блядь. вот тут по центру. Короче, сейчас покалечимся. Похер, самое главное выжить. Инвалиды тоже люди. Короче, паримся. О, мясо приехало. Сейчас будем жарить. Пек ты тут, опоздавшие просто. Сколько надо было появляться? Четыре. Кто? А я? Ну, я просто раз, да. Два часа, вот бачим, сколько картошки начистил. опять я принес свою. <свист> <свист> Правда. Ой. Да, она такая уже старенькая, мягенькая. Но Короче, я к этот, старый, как, бабки, как будто щупаешь, я к бабку старую, да? Ага. Я не знаю просто эти ощущения. Ну я тоже так представляю чисто в голове. Короче, гляньте, как именно крематорий, блин, а не печка. Все как полагается, все как у взрослых людей. Так ты сюда смотри, умное решение какое, чтобы дверь не вело, а сюда смотри какой поршень, Мерседес ВИТОЦИДИИ. С нами даже шерстяные парятся, пошли, Дымок, Кс -кс -кс -кс. идем, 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 заходь, давай, пошли, а, что такое, стесняешься, степесняшка, знаешь что, все нормально. Сейчас попаримся и пойдем с вами купаться. У нас один голенький побег. <laughs> Не буду снимать. Не буду снимать Если что, Фентик трезвый. О! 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 Ну что, банда, до завтра. Как оно хорошо. И вот так вот. И завтра встретились. Отак ось ще раз допарились і погнали тепер робити. Оп, неділя! Коротко, вчора погоділи, як трансформатори. А сьогодні вже потрошечку погано працювати. У нас там оворота від хатні. Лежать в кузові, зараз тут по місту їду. А, що я їду? Змонтирую і додому. Отак от Я даже печку не кольцевал. Она без давления, если ну, не закрывать. А, короче, не этот. Не тече мне на ноги. Так что день-два покататься можно будет. С включенной печечкой. Я уже баня закаленный, так что мы не фиолетово. А не, завтра что? Приеду экран, разберу, да и все. Что уже, дергается дергаться, если оно уже все заказано. Ну, как кажется, там же КАМАЗы проезжали. Значит, ты проедешь. Вот так там он. Зеркало, наверное, будет видно. Короче, ворота провис, выставил, то пацаны сами их даже будут ставить. У меня вообще задача была проста до безобразия. он их там дотянуть. прикол в том, что надо было сюда доехать. Вот тут, в принципе, задом сдавал, то такие уже. Вліво-вправо, сейчас позагибає всі зеркала, тут то, то такое то, то терпимо Отут, тут гляньте, висажуючись снаружи Дівчата з такими печальними глазами дивилась на мене, коли я оттуда -от заїжджав Вон видно як я руля крутив Потому що оця херня Злажувалась і Вона висажує і все а я, а я топчуся по всей херні. Вот це ще нормально. Там одне место було таке, проезд именно до самих дач. Там теплотраса йде. И я прям приколовся. Ну, дороги нема. На тобі колышки стоять и насажено. Бачите? Чтобы не ездили Улица широка Тут же можно еще покрутиться Правильно? Вот ну, такие вот куч... кущи Вот так Просто ну, с, с лужеными зеркалами Приходится ездить Благо хотя бы Хозяин джипа и есть Что он нам И этот Переставил, короче, машину, что я Мог заехать сюда Так бы было весело И дуже-дуже страшно Ты же все равно едешь зеркала с... складанни Страшно мельком в них дивиться У тебя паника, потому что ты ничего не бачиш. А тут вроде все хорошо На нафиг Вот компенсатор Как его объезжать Погадайте, кто веточку поломал А нет, это не, цены я поломал, кто-то чисто Красавчики. Так. Не гелпнуть компенсатор. Я думал, я ветку взломал. Тоже все хорошо, все нормуль. Як как бы, да? А далее сужение. Сейчас покажу, где самое страшное было. Во-первых по колее Вот тут Печально Потому что у меня прям колеса Прямо в трубу задней трутся Не На этой передачки. Тоже широко Потом раз И ныряем Узеньку, тугеньку. Я люблю коли воно вузенько-тугенько Ну ну блядь, не на дорозі. Ось все таке місто прям сексапільне. Воно було б нормально якби б не цей завалений забор Виходить. Я отак так от витягуюсь. Вот так вот. Оп. И поехала. Мне кажется, так. Там он практически кабина чепляюсь. А тут вот такая херня. А ну, проходим, проходим. И тут вроде бы проходим. А если стрела, ну получается, у меня влево торчит, туда я ехал, я мог просто зачепить со стрелой. Все, ну это самое таки страшно было. Роза тут чешова, она таки прям крепкая Ну, промчалось. Я, колись, вот так вот, тут проезд, ну, метров 100 наверное, газелью. А, тоже ж пер, первый -пер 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 куда не надо ездить. Газелью, короче, пхнулся. А, и доезжаю практически вот там на выезде. Влетает чувак на, на девятке, наверное, не помню, что, что с отечественным, блин. Моргал, типа, мы не сдавать назад. Не, ему хер, давай назад. Так он я там два метра сдав назад, короче, вырвал, наехал на камень, вырвал себе под крылок. Стоял, начал еще, блин, руками махать. Я тут вышел я с монтировкой, трошки, блин, этот... Пришлось пояснить, что тон надо держать правильный, ну все нормально. В таких случаях ни колы, ни колы, не надо торопиться и не надо дергаться. Все нормально, встрял значит по чуть-чуть, не спеша, дай назад, или дай вперед, ну подумай головой. Вот так. Все, Воля. Открываем зеркала слаживаем стрелу и все нормально и вроде бы тревоги нема сейчас проеду Трошки этот Отрепетирую пидометр под GPS во зараз у нас разница с 7 километров О, я еду по GPS у 40. Не. Да. А Вин 33 пиши, поэтому. И наоборот. Наоборот. Короче, 40 по спидометру. 33 по GPS. Вот. Спидометр плюс стройнгет. Вон то есть регулировочный винтик бачите вот то вот то короче регулируется швидкость сейчас этот короче все выставляю и иду. в общем отрепетировал я то все дело главное теперь попасть пломбочкой Оп. И все красиво скажите мне, скажу вам. Короче, один километр разница. А до этого было 10. Так что, больше, я думаю, не стоит издеваться. Ну так вот. И декум. Зараз там что-то на кембрюхе в него. И этот... Чи датчик залив водой. Короче, ругается на открытый капот машина. Сейчас обдуем. Потом обмыем. Ну, все как полагается. Может даже сейчас размотаю по косану в дворе. Что такое? Ты спала, моя девочка. Ты моя девочка спала. Папка приехал, тебя разбудил. Да. В общем, вечір на ділі, отак от. все, порядки навів. Доця допомагає, короче, тут підмітає все. Зараз це ще підмітаємо. все буде хорошо. Вот, Дитинка вже підростає і допомагає. Єдісно, не вбирав, ну, не виказав там, де машини стоять. Бо оця не моя і вона, коротше, Она пока стоит, но стоит, чекая своей черги. Если я вокруг нее буду косить, блин, я ее загадю сильно. Пары ножки, сейчас покажу. Витек еще я там, короче, занятый в командировке. Ремонт приостановился. Знаете, что такое? Дружная поддержка. Особенно в автослесарских делах. Это вот так вот, когда этот ты отдаешь проверить эти форсунки, что все нормально, что с мотором все хорошо. И Кен чисто так вообще ни капельки не подкалывающие, подписывая тест на форсунке. Так, серый тебе привет, красава. Вот так вот. Ну, сарказм наше все. Ой, ладно, все, завтра включимся. Так, ну что, новый краник. 1700 гривен. И у вас вот такая вот кабака есть. Прям премиум линия, все дела. Ну, конкретно там брешить, да? Ну, вроде бы так подул в него, потянул на себе, вроде, вроде бы держит. Так что должно мое мучение закончиться. Осталось только заново все разобрать. Зливаю тасол. Короче, занимаюсь. Уже как автомат Калашникова разбираю. Короче, вот такая фигня. Подлюкин. Я думаю, в принципе его можно расковырять, типа разобрать, поменять резинку и склеять. Но колись, может быть. А зараз просто меняю, ставлю все новое и все. Практически уже даже в кузов ничего не не выложил. Там тільки верхушка, одна ручка и расширительный бачок. Так даже он все полностью в этом в салоне. Сейчас раз-два избираем Зібрав, сделал, завел, завел, э, коврик помыл, в новых капелек немає. а завтра подивимося уже четко, что оно там будет. Тут ще як збирав 4 года назад, как я борта сделал, э, клепок не было, где еще нашпарил. Вон там на заднем борту тоже э, этот и... Выровнял мене бортик. Вроде ця сторона. Не, не ця, не ця. Трохи впала, короче, вот тут тут вот. замялась, подревнял, и тут клепок не было, не хватило сюда, только он. еще одна ручка у меня без клепок. Тихо, так. Так, смело отчитываюсь, ничего больше не течет, все нормально. А кроме того, что и <laughs>, солнце, и дождь навкруги. круги, в вторник, короче, он выгружался, как в дождяра, короче, раз, встав. Работка у меня не пыльная, чисто по складу тут сейчас суету навожу. Потом вони что-то там еще донав... донаведут, какую-то суету отдельно від мене. и приеду грузить фуру. Вот так вот. В общем, вот такое видео получилось. Не знаю, дальше там какие-то ремонты или не ремонты, что-то будет, не будет. Короче, не имею понятия. <coughs> так что, что? Потом что-то новенькое запишу. А зараз лайки, комментарии, подписки. У нас должно быть уже хотя бы больше 2000. У меня ТикТок uh, TikTok быстрее набрал подписчиков, чем YouTube. Не знаю почему в комментариях можете писать. Все, на связку.